Где найти природный продукт, чтобы снизить сахар? Нет ничего проще, чем заглянуть в свой огород или огород соседа. Это растение порой растет на огороде как сорняк. В нем содержится от 30 до 40% природного инсулина, поэтому достаточно съедать в день по 300 грамм корней растения в течение 3 месяцев, и поджелудочная железа скажет вам спасибо. Кушать этот корнеплод можно в сыром и вареном виде. Клубни топинамбура. Об этом растении речь. Можно запасать на зиму. Его хранят как картошку и добавляют в салаты, первые и вторые блюда. Делитесь видео с близкими. Ваше здоровье не должно ждать. Если вы хотите узнать больше о предотвращении хронических заболеваний, подписывайтесь на наш инстаграм и в директ пишите слово тест и получите эксклюзивный доступ к нашей самодиагностике.